Розглянемо актуальні проблеми суспільства крізь медіаскоп у спецвипусках програми Молодіжний портал представляємо спільний проект Медіаскоп унікальний досвід співпраці між телеканалом ОТБ та кафедрою медіакомунікацій Харківського національного університету імені Василя Каразіна. Спільний проект задуманий як міст між сферами медіаосвіти та медіапрактики і присвячений розгляду актуальних проблем суспільства крізь медіаскоп. Протягом декількох місяців студенти працювали над створенням відеороликів, де розкриваються важливі теми для сучасного суспільства. А творча група програми Молодіжний портал слідкувала за цікавим процесом знімальною кухнею. Молоді люди пройшли всі етапи створення телепродукту від сценарію до зйомки та монтажу. Результат творчої роботи над власними соціальними відеороликами у рамках проєкту медіаскоп студенти кафедри медіакомунікації представляють для всієї молодіжної аудиторії у спеціальних випусках програми Молодіжний портал. Познайомимось із студентською творчістю. Будемо дивитись ролики соціальної реклами. А також на вас чекає найцікавіше: розкриваємо секрети створення телевізійного продукту. Пропонуємо вам зазирнути за кадр знімального майданчика та разом спостерігати за творчим процесом тільки яскраві моменти та цікаві висловлювання. Не перемикайте, адже пропустите найцікавіше. А зараз познайомимось ближче з авторами соціальних відеороликів, студентами кафедри медіакомунікації університету Карадіна. Після цікавого знайомства подивимось творчі відеороботи. Наша команда очень активная. Наша команду можно назвать самыми такими большими энтузиастами, как я могу смотреть. Мы все очень разные, никто не боится сказать свое мнение, никто не подстраивается под какого-то вожака. У нас все очень самодостаточные, самобытные со своими идеями и нет слабых звеньев в нашей команде. И все друг друга уже очень полюбили за время учебного процесса, так что у нас такая сплоченная семья. В чем специфика ее? У нас пять человек, и все пять человек это, – это лидеры. Все разные, потому что у каждого есть свой какой-то талант, опыт где-то в какой-то работе. Там, да? Но когда мы объединяемся, вот это очень интересно именно поработать вместе. Команда очень нестандартная, яркая, эмоциональная. И достаточно креативная, я могу сказать, что очень упертая, потому что каждый э, пытается бороться за свое мнение, и мне это нравится, потому что вот это такой вот э, диалог, в котором рождается что-то новое, и вот эти вот все вот очень острые позиции, точки зрения позволяют нам сделать что-то нестандартное. Креативные, талантливые люди, абсолютно разные, с абсолютно разными идеями, с абсолютно различными позициями. Наша команда – это как грядка. Все мы очень полезные овощи и фрукты. Каждый из нас похож на какой-то овощ или фрукт. Получается, Андрей у нас помидор, сеньор помидор. Мы прочитали, что какие полезные свойства есть у разных овощей или фруктов. Вот в помидорах есть свойство антибактериальное. Андрей он пресекает все пагубные идеи на корню, которые у нас возникают, и у нас они идут в более такое правильное русло. Потом Лена Морковка. В моркови много витамина А, он отвечает за зрение. Получается, Лена нам помогает увидеть красивую картинку, самые лучшие ракурсы. Тина клубничка. Она у нас такая вся радостная, ароматная, вносит живость, позитив в наш творческий процесс. Женя Граф вишенка или просто вишенка. Вишня содержит в себе элементы, которые стимулируют кровообращение. Женя не дает нам засохнуть, он всегда нас очень так двигает, нам всегда с ним весело, и вот у нас такое обращение идей, идея обращения получается в команде. А я рукала. Я понятия не имею, что это такое, но они меня так назвали. Говорят, что это такая штука питательная. Вот. Ну, получается, что я питаю идеями, которые возникают в моей голове, нашу команду. наши идеи сталкиваются, и они совершенно противоположные. И это, это не, с одной стороны это сложность, а с другой стороны столкновение идей вырабатывают некую новую идею. И это бесспорный плюс нашей команды. Все, что мы делаем, мы делаем с отсылкой на наши знания. И все проводим как через сито, через наши знания, и все это пропускаем. И, наверное, без этих знаний у нас бы не родились такие идеи возможно а возможно мы не смогли бы в таком в таком качестве как мы планируем это реализовать. Конечно же это будет полезным опытом для меня. Что мозги застоялись надо как-то шевелить эту всю, эту всю механику машинерию, пытаться что-то создавать а не только потреблять с детства я смот смотрела на какую-то картинку из телевизора мне было это какой-то волшебный мир сказочный очень интересный тут я попадаю в изнанку по понимаю что все-таки это огромный труд но этот труд продолжает быть очень интересным и меня очень захватывает это возможность больше развить свои практические навыки в области какого-то креатива, какой-то режиссуры, создать что-то свое, создать какой-то уникальный контент, который несет месседж. Люди, в принципе, когда происходит какой-то конфликт, очень тяжело по прийти к какому-то компромиссу. И, ну, главное, наверное, услышать друг друга. То непонимание и та неединая мысль, которая у нас сегодня есть, и то неслышание, оно и порождает конфликты, и порождает отчуждение людей друг от друга. Люди, они не хотят понимать друг друга, они хотят так, ну, люди, они все эгоисты. И они не хотят делать шаг навстречу, они хотят, чтобы было только по их воле, то есть по их мнению. Чтобы, ну, они считают, что их мнение – это единственное правильное мнение. И наш, наш, цель нашего ролика – это показать именно вот это вот расстояние. Я считаю, что эта тема была всегда актуальной и остается крайне актуальной, потому что во все времена у людей существовали разные восприятия и всегда люди пытались найти что-то общее, какую-то истину, и она не находилась, и все время происходили какие-то конфликты. По сути, каждый конфликт — это что-то, вытекшее из неправильного понимания друг друга, из того, что у всех свои разные точки зрения, и каждый считает, что точка зрения единственно верная. И он не видит в человеке, который думает по-другому, собственно, человека. Мне кажется, нам в нашем проекте удалось выработать как раз эту идею благодаря Тому, что мы все разные. И всегда есть два различных противоположных мнения, которые конфликтуют между собой. Поэтому я думаю, что эта тема, которую мы выбрали, то есть конфликт различных мнений, она очень актуальна будет всегда, и особенно сейчас в наше вот это вот время. Мы ничем не отличаемся друг от друга, что, ну грубо говоря, мы все равны. А если еще глубже посмотреть, то нет единственной точки, единственной правильной точки зрения, которой нужно придерживаться, и нужно обмениваться мыслями, вести не только монолог с самим собой, но и вести диалог и черпать что-то для себя из мыслей других людей, прислушиваться к этим мыслям. Ведь все наши самые большие проблемы, на мой взгляд, из-за того, что мы зациклены на себе сегодня, да, из-за социальных сетей, из-за различных СМИ да, и виртуальных пространств. Мы зацикливаемся на себе и мы становимся важны только сами для себя, но никак не для другого. И вот эта вот забота друг о друге... Слышание друг друга и диалог друг с другом очень важен сегодня. И э, это не только решение одной проблемы какой-то социальной, на мой взгляд это решение очень многих проблем и очень многих аспектов. Наша цель ⁇ это не дать ответы на вопросы. Наша цель ⁇ это заставить людей задуматься заставить людей увидеть ту, именно ту проблему, на которую мы обращаем внимание. Я считаю, что каждый человек он должен найти ответы самостоятельно. Мы лишь являемся такими учителями, которые могут показать, рассказать, но ответ ты должен найти сам. Я надеюсь, что наша идея воплотиться в жизни, она будет вот эффектной, вот и мы донесем какую-то вот свои мысли. Хочется донести это зрителю очень сжато, интересно, емко и броско. И не каждая видеоработа это может сделать, да? Позволь... Это сделать. Поэтому э, интересно создавать, интересно продумывать каждую деталь, и интересно видеть, как это будет видеть зритель. Ведь главным для нас является не мы, э, даже не, ну, не какая-то сторона, которая будет участвовать в этом процессе, а важен зрительский как бы, взгляд. И интересно предугадывать то, что может зацепить зрителя по ту сторону экрана. Вот, наверное, это самое интересное для меня лично в этом процессе, потому что вот посмотреть на все глазами зрителя. И если мы за что-то беремся, то мы доводим это дело до конца. Поэтому я думаю, что у нас есть все шансы на успех. Ках програму Молодіжний портал ви дивились спеціальний проект телеканалу ОТБ та кафедри медіакомунікацій Харківського національного університету імені Василя Каразіна під назвою Медіаскоп. Протягом трьох тижнів ми знайомились із талановитими студентами та їх творчістю. У випусках слідкували за телевізійною кухнею, а також дивилися ролики соціальної реклами, які створили студенти. Цікавий досвід для молоді та реалізація концепції соціальної відповідальності для нашого телеканалу. А програма Молодіжний портал продовжується. Не перемикайте.